Сейчас эти завещу Вот так косичка, Ай, косичка. А -а -а. солнце ты моя. Так, начинаем считать. Коммента. Нацист я не фиасо, те нацисты добрый. Вы про Хотя давайте на английском What are you mean? What are you один you know? человек имеет турник в сарая мужчина делает успехи поднимая контент кинем сердечки красота так один человек был уже сплыл вы что всплывать собрался а так смачного дякую дякую я завел привычку отвечать хейтерам на английском это повышает мой уровень то есть я черпаю вот этого успеха. Такой красивый у вас украинский язык, пошкодоваться так сердечно звучит. Дякую. Так, стара по щеку на два, мне было стыдно. Та, мне уже. Давайте. Да, мне уже за вас стыдно. Переведем на английский и напишем этому человеку. Так. Да, мне уже за вас стыдно. And I am already ashamed of you. And I am already ashamed of you. Ashamed. And I am already ashamed of you. And I am and I am already Pravno? Already piše se. Already. Already. E. E. A. as, as E. Ashamed. Ashamed. ashamed of you. Of you. Что означает, что мне уже за вас стыдно. And I am already ashamed of you. And I am already ashamed of you. Привет, Сережа. Батька заводит к 40 щене. And I am already ashamed of you. Мне уже за вас стыдно. And I am already ashamed of you. Надо запомнить. And I am already ashamed of you. I а mean, мне сделаем там мне уже за вас стыдно надо сделать скрин, запишу кошка куда седаешь на черт надо будет потом записать мой зошик английской мове и выучить цей, цей выслив ты выучи украинскую спочатку Окей, okay. оу you know. кидайте жалобы, пару видео в ютубе выдаю и все тогда Кто ты? Напишем ему. Русский пожение. Дима, а що мама робила? Два типа. А я тут на коммент отвечаю. Ты мов дівчинкою робиться? чи це мама в тебе таке зробила. Знаєте чого? Давайте цього чоловіка. Вообще заблокуємо нафиг в канале. Звезда, чи це мама в тебе таке. Зробила. Напишу. Это, мабуть. Бог так дал. Давайте на английском. Это ответим. Это, мабуть, Бог так дал. It must have been God's will. God's will. It must, must, to be, it must not to be, hell Hell it must hell it must have been, been God's will, God's will, честно, поправь. God's will. Это, мабуть, Бог так дал. It must have been God's will. Не, Серег, что на ТБ блокировать? Василий Бурыза пути Господни неисповедимы. Действительно так. It's... давайте я сохраню это тоже и себе потом запишу в зошит с английской малой, Чтобы запомнить эти высловывания. Привет, Дима. Так, картупелька, неділя, даже ребрами и тебе. Вчися, дитину, вчися, треба зараз найвища найвища пора. Негадьби рідну мову. ви ЮАРИТ. Конечно, Сережа пухнул. А кто же не пухнет пчел? Ну, в принципе, у вас примерно так же свиней кормят, вот только за стол своих не пускаем. Напишем. Who а you? Кто ты? Повадим, кто из Кто? Ху из ху. Ты выучил украинский. Окей. Ну и бы хорошая женщина. Хорошая женщина. Хороший умер. <laughs> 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 окей, женщина. Жиночка. Окей, гер. <laughs> Это просто окей. Не будем расрублять людей. Так, если ты такие крутые, то ч просишь у людей, чтобы они подписывались на твой канал? Хочу грошей. Yes, of course. Yes, of course. Я не знаю, как в course пишется. Капец забыл. Of course. Хоурсэ. ко у р Of course. Звучайно. Надо будет тоже записать свой зошит английской мовы. Вот, привет. Вы не держите свиней? Да не хочем. Махрипла, хрипла, хрипла Соломон, ты о чем? Yes, of course. Ну, про что можно... Ну, про що можна розпочинати бесіду з кожним відео ти стаєш все більш неадекватним і нецікавим. Ти став на облік у центр зайнятості. Yes. Of course. Of course. Yes, of course. Хейтери допомагають мені тоже вчити англійську мову. Я їм відповідаю на англійську. Добре, коли в сім'ї люблять животних, так як у вас. Добрі ви люди? Дякую. Діма, ти був на параді ЛГБТ, тільки чесно. Ні, ні разу не був. Нас в селі таких не проводять. Діма, чому ти ніколи не покажеш свого брата, не зробиш рум-тур по... Хаті, салон машини не показує. Це все є на каналі. Є куча роликів. Дивіться, пожалуйста. Не. Є румтур. Був румтур. Десь в том году літом, Перегортайте вниз. І там було. Про ікони щось там я показував. Я всю хату показував. І машини показував. І все показував. Весь двор обійшов. Всі двори наші обійшов. Подивіться, знайдіть цей ролик. Земля, тепличні, городські, тебе обожнюють. Дякую. Не ч ты ніколи... А, це я вже. Читав. Оно і видно, що п'ють чайок, туалетну бумагу приготовлю. Привет, доброе утро, как дела, моя Надя. Да, все good, отлично. Так, ты еще на правдиво стипендийску на смеши людей. Напишу. You know, блин. You know. Блин. You know, блин. Так, а мама в очередной раз полив сердеч сердельки, сардельки, еще и пол быка в супе молча уплетывает. Бог мой, я да такие вас Давай, пока у меня начался урок. Пока, Сережа, пока. А зачем он тебе нужен? Не знаю. Это про английский мову. А зачем мне надо английский мол? А сам не знаю. Ой, кошка, извини. И так давно всем ясно, что его ждет прием у психиатра. И это будет самый выводный клиент. Да, да ты растешь, море совет, море совет, вы о чем? В смысле расту? В ширину, в длину, в объемах, в объемах, в объемах. Красивая фоточка, но какое-то э, очень знакомое лицо. Море Совет. Мы нигде не могли бачиться. Очень знакомое лицо. Так, Зубарев отвечает на видео наша кошка, котька. Да, иногда котики бывают добрее людей. Красота, милота странно, он стандартно хейтил меня, а сегодня что-то пишет мне уже, классно. У вас только, у вас только животные красивые. Девица, девица дай. Ай, кошка. Ай, кошка, девица дай. Девица. Кошка. Кошка. Пришла до меня. А! Ты что делаешь? Ты что делаешь? Привет, тринадцатый. Так, нам море совет так и не ответила, что она мало виду осуждаешь. Что ты осуждаешь, Даня? Глянь, что кошка сделала. Что ты осуждаешь? Так, на пас пишет. Я впервые что тебя бачил, я уважаю, что до нас наркоманів Почему? Да, меньше я Это вопрос не до меня, на пас. Чего ты решил мне цей вопрос задать, не знаю. Она такая красивая, вы просто не видите. Она вот мер у меня умерло. Вы гляньте. Так, я зараз расслаблю. Эй. Гляньте на ему мордявку. Ее Ши хвостом дергает. Ну невозможно не любить эту кошку. Она же такая вредная. Такая уже, такая уже сонечко. Что дряпается? И шкодуешь, что он она дряпается. Привет, Арсень. Чисто думка и принцип. Без понятия на пас. I don't know. Sorry. Все, кошка, я с тобой не гуляю. То есть написал, у вас только животные красивые. Я написал, не, мы все красивые. Самокота... Ага, я пропустил один коммент. А мамка не только яйца сжигает, а еще и колбаски. У вас плита видно не прикручивается на медленный огонь. Пишу, да. Что робишь? Отвечаю на комменты, какие люди оставляют под роликами. Я когда еду на базар, то отвечаю, это с утра. В 5 встаю, и до 6, стараюсь ответить на все комментарии. А так, как у меня сегодня, можно сказать, выходный, то я отвечаю сегодня просто. Так, напасно все добре. Пока и тебе напасно. Не забывай подписываться. Смакота! Кто-то пишет. Земля приємного, дякую, дякую, thank you, thank you very much! А чого ти став кривляти свою морду? Ти думаєш, що тобі за це будуть ставити лайки? Навіщо ну, тобі англійське, якщо ти не знаєш, в принципі, мови? потому у Потому у профессор, напишем yes of course, давайте, yes of course. course, yes of course, крутой, спасибо, дураки, привет, как дела, как тебя зовут, друган, меня зовут Дима Серега, как вообще дела, круто, сижу, отвечаю на вопросы, Девушка, Руслан, девушка, вы что не видите, девушка? Так, Дима, коли ты уже пока своего бойфренда я гуляешь з ним, то нормально. А як нам показать то не хочешь? Так скоро все будет не переймайтесь. Так, э, тато, соседний бык, Хорош, кинем, зараз, смеющийся смайлика человеку кинем, бог ты мой, О. ого, бойфренд, похоже, что дуся кулаков. Е один человек, який сверх комментарии пишет. Ты очень блатный. Та да не, Милан, не очень. Так. Ну и мастер, он крутить хвосты своим телочкам. А с бычком у него особые проблемы. Хорош. Коську. Вам видно кошку? Напишите, пожалуйста, видно вам кошку чини? Скидки все, оккулив, четыре. Кошка мне гуки подала. Вот и кошка, конечно, вреден. Так, а родители только тихо одобряют своего буйно помешанного сына, не будучи в стопроцентном адекватном состоянии. Хорош.

Шака мяка, все гуд Надя да. забрала мои чотки. Ну что, давайте отвечать дальше на комментарии. Смачного, дякую. Хорошо, мужчина, так и быть. Кинем сердечко. Слим. Это звучит как Слим. Э, Девчонка, девчоночка, темные очи, поехали со мной, я покажу тебе райончик. К чему самое напас? Напиши конкретный вопрос. Так, дурка плачет за тобой. Вроде взрослый мужчина на вид, а развитие остановилось в 10 лет. You are right, напишем. Вы правы. You are right. You are right. к геям. Знаете, я отвечу таким ответом хорошим. Очень позитивно. Чего? Кожен мужчина гей, это минус один мужчина. То есть на каждого мужчину больше женщин. Мне получается по ПД больше женщин. Понял суть? Не через че смог вам донести мысль. Но типа... Вы поняли или мужик, кто его знает, Сережа. Решат тоби. Китичка. Китичка. Понял? Чем больше геев, тем больше нормальным мужчинам, женщин. И это очень хорошо. Так, отвечаем дальше на комментарии. Тут три ответа. Он гордость своих родителей, гены которых передались ему по наследству. Кинем сердечко человеку. Ай порадуется. судді, поглядайщики. Поглядайщики. Це поддержка была. Как? В смысле, как Надя? Тобі не стыдно сидеть у батьків на шиї. Ну, no. напишем по-английски. Давайте английский напишем. No. Видите, я хочу забрать свои четкие а у нас на не сварится. Ох, моя нога занемела. Так. Я к животным хорошо отношусь, но ты реально задрал с кошкой и тузиком. Изо дня в день одно и то же. Насколько сколько можно? Если ничего показать, то просто не снимай. А это уже реально деградация. Yes. You know, Blin, Blin, you are right. You are right. Yes, you know, Blin. You are right. You know. Дальше. Девы пропал, Уже давно не видел. Случилось что? Да не? Видео до... выходят. кожен. Да. Так, да ты оптимист. Я тоже об этом подумал. Только с твоей подачи мне чем больше женщин свободных, тем лучше. Ну да, я про це й мав віду, що Чим більше свободних жінок, тим лучше. А кажен мужчина гей, це мінус один конкурент. Ви поняли суть? Я думаю, нормальні люди поняли. Йонов, you know, блід. Я одного знімаю кошку. А як її не знімати? Як вона за мною всюди. Я тільки сідаю що то діла. И она уже приходит до мене и, и тулится, и тулится, и мяу и кашку шкодуй меня, и четками моими гуляется. Ну, представляете? Ну, он рия был, кошка. Тихо меня, тихо меня. Сейчас я вам покажу ей. Сейчас, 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 сейчас. Какая это вот балдежница? Ну, балдежница. Так, отвечаем дальше. И не только на сахар, а и до психиатра завитать. Yes. Of course. Вам бы всей семьей провериться на сахар, только сладкого жрать, это ты бессмертный. Да не напишу. Я на кошка. Для чего нам це треба? Напишу повірте треба, ще пригодиться. Ну, ну, гляньте А, вы взял, повернулась. Надеюсь, ему на чат не глючит. А, что делаешь? То есть напиши, фуууу, напишу вээээ. Вээээ. ну know? Where? Капец, капец. Так, с ночного вам дякую. Так, надо мову поменять. Дякую. Сложно жить за аутизмом. Да не. Всей семьей. Да. Мы пили вчера витаминки. Кто помнит, вчера витаминки. Плюс, если такие марикианы на дождь, и, you ну, know? не хорошо, конечно. <решка> а в Польше 11 витаминов и 6 минералов. У нас 10 витаминов и 5 минералов. Кто-то сказал, в Польше 11 витаминов и 6 минералов. Люди, перезапущу наши трансляции, да, бродкаст. Давайте женем в новую трансляцию и там с вами увидимся прямо зараз. Погнали.